А-ха-ха! Это стопудово Петя закукарекал. Ну что ж, пора просыпаться. Ай, ладно, я пойду. Джанет, доброе утро. О, Бонни, ты встала. Приветики. Пошли на улицу. Бонни, сегодня, к сожалению, сильный ураган на улице. Поэтому сегодня все дома сидят. И мы сегодня будем дома. Эх, жаль. Ну ладно, как говорится, пусть будет так, как есть. Ладно, девчонки, давайте я сейчас вас покормлю, а потом поиграете вместе. Хорошо. Сегодня у нас будет каша. Да, это вкусно. И она сил прибавляет. Ну да, это правда. Ну и очень круто. Девочки, каша вот, держите. Кушайте, приятного аппетита. После того, как вы покушаете, можете взять кусочек тортика. Вы ж торты очень любите. Поэтому вот, как говорится, кусочек возьмете. На всех хватит. Спасибо, Сту. Ну что ж, приятного аппетита. А я пойду пока газету почитаю. Вкусная каша. Тортик тоже отличный. Да, это правда. Ну ладно, давай. Кусочек. Очень вкусный, шоколадный. Мой любимый. И мой тоже. Ура! Очень круто. Ну ладно, как говорится. Жанет, может, все-таки пойдем на улицу? Ты что? Стуж сказал, что ж сильный ветер. Ну да, конечно. Ну, я просто хочу рискнуть. Поэтому я пойду на улицу. Нет, куда ты? Стой. Бонни, ты куда? Нет, сильный ветер. Спаси нас. Сту, пожалуйста, помоги. Ай, наконец-то газету почитал. Сту, на помощь, прошу. О нет, Джанет, Бонни, вы где? О нет. Помоги, мы тут... Помогите, спасите, мы повесились на дереве. Такой сильный ветер. О нет, девочки, надо их спасти. Я не могу управлять. Мы еще на дереве застряли. Нет. Бонни, не плачь, все будет нормально, обещаю. Все произойдет так, как надо. Я пришел. Как же вас достать? Джанет, попробуй взлететь. Ладно. О, все отлично. Нет. Сильный ветер мешает. Ой. Это я во всем виновата. Ну ладно, ничего, все хорошо. Девочки, пошли в дом. А то, как говорится, это сильный ветер. А значит, надо идти. Да. Все, я закрыл двери. Теперь ветер не будет. И окно тоже позакрывали. Эх, что нам теперь делать? Эх. На улице сильный ветер. Дома никого нету. Очень обидно. Да, я согласен. Когда же этот ураган кончится? Надо посмотреть. Угу. Ураган продлится до конца дня. Что? Мы, получается, сегодня не увидим друзей? Ну, почему? Увидим завтра их, ничего страшного. Друзья сегодня тоже дома, потому что никто в такой сильный ветер не выйдет. В такой ветер может унести кого угодно, как сейчас было с вами, девчонки. Ну да, точно. Ну ничего. Главное, что все хорошо. Сту, кстати, спасибо, что ты нас спас. Не за что. И больше так не делайте, хорошо? Да, хорошо. Мы просто, как говорится, немножечко повеселились. Ну да, это правда. Но я надеюсь, что все будет хорошо. И это очень, как говорится, круто. Что нам теперь делать? Давай в догонялки. Вот, девчонки, отлично, поиграйте в догонялки. Вам это подойдет тоже. Там кончится этот ветер, пойдем к нашим друзьям. Ну, если нет, то пойдем завтра.
если все будет зависеть от погодки. Ладно, Джан, давай. Джанет, ты догоняешь меня. Хе-хе, конечно, давай, иди сюда. Хе-хе, теперь ты, Боня. Да, я иду. Красота. Хе-хе, теперь твоя очередь. Я тебя все равно поймаю, не переживай. Если ты думаешь, что я тебя не поймаю, то ты ошибаешься очень глубоко. Опа! Эй, Джана, давай обнимемся. Ты самая лучшая моя сестричка. О, как же трогательно. М, И мы тебя тоже, Сту, любим. М, Это очень мило. Девчонки, давайте, идите сюда. Обнимемся крепенько. Очень мило. Жалко, что ветер сильный, но ничего, все нормально. Давай продолжим. Конечно, девчонки, продолжайте. Поиграйте вместе. Не знаю. О, хочешь, я тебя прокатаю? Где, в доме? Да не, у меня есть лучшее место. Садись, Бонни. Я надеюсь, не в доме, да? Где ты в доме хочешь? Ну и аккуратно, я умею, смотри. Ай, как хорошо. Джан, это очень прикольно. Ага, стул зацени. Очень прикольно, но будьте осторожны, хорошо, девчонки? Не перекиньте тут ничего. Хорошо. Класс, мне понравилось. Ихи. Ну что ж, ну как тебе полет? Очень прикольно, спасибо тебе, сестричка. Не за что. Это очень прикольно. Кстати, который час? 16:00. И что там у нас? Ветер еще не закончился. Ну ничего, займемся чем-то другим. Поиграем во что-то. Я надеюсь, что все будет нормально. Да, это правда. И это супер. Ничего, прикольная игра. Жалко, что ветер, конечно, тогда мы бы вышли погулять. Ну, это правда. Ничего, девчонки. Мы можем поиграть во что угодно. Что лучше, то и будет. Это правда. Ну да. Хорош. Хе-хе. Ой, что-то спадки хочу. Ну да, это правда. Хотя, что там у нас, 4 часа только. Ну ладно, еще давайте поиграйте чуть-чуть. Ладно, давай. Хе-хе. Класс. Через 3 часа. Стул, мы устали очень. Может, поужинаем и ляжем? Давай. Садитесь, кушайте. У нас каша. Очень вкусно. Ну что ж, а теперь пора умываться и спать. Отлично. Ну что ж, все хорошо будет. Главное, чтобы все было отлично. Ну вот, мы умылись. Давайте, девчонки, по своим комнаткам и сладких снов. Давай, пока. Сладких снов, Джанет. Сладких снов, Бонни. Ура, наконец-то. Ну что ж, и мне пора перезарядиться, а то у меня тоже садится батарейка. Ну что ж, сладких снов. Надеюсь, что все будет хорошо. Через ночь. А-ха-ха! О, сегодня солнышко. И ветера вроде бы тоже нету. А вот и мы. Доброе утро, Сту. Девчонки, хорошие новости. Сегодня солнышко, ветра нету. И я думаю, что наши друзья тоже вышли. Да, круто. Ну что ж, давай покушаем. Да, девочки, кушайте. Каша вот, нагретая уже. Спасибо. Очень вкусно. Осталось только умыться. Ну вот, мы пришли. Отлично, пошли на улицу, а то нас заждались. Доброе утро, друзья, а вот и мы. Я так по вам и соскучилась. Вы как? Уф, вчера был такой сильный ветер, мы все вчера дома сидели. Но я надеюсь, что вы тоже были дома. Да, ветер
ветер вообще сумасшедший был вчера. Слава богу, что теперь мы все вместе. Да, мы все вместе, и теперь мы можем поиграть в какую-то любую игру. И это будет очень круто. Да, давайте веселиться. Главное, что все отлично. Давайте играть, только сначала обнимемся. Да, обнимашки. Ну что ж, друзья, вот так наши, как говорится, персонажи прожили этот злющий сильный ветер, который просто унес любого. Все сидели в доме, но когда ветер закончился, друзья встретились, и теперь они спокойненько могут поиграть. Это правда. Все хорошо, когда хорошо кончается. Главное, считать только, какая погода будет.